очень. Помню, было. Прекрасные принцы, удавы, драконы, мне все это снится, как больно, что ты проиграл, и разорван на части, и весь в моей власти. Но я называю божественной волей ту силу, что держит меня вне покоя. Я не играю, я ею угождаю себя, ублажая в божественном магазине. Опять перепутали мой заказ, мне присылают котенка в корзине, а я льва заказала не в первый раз. Ах, провалилась бы эта учеба, я школы и вузы с отличием прошла, и в ванной с шампанским купалась давно бы, но видно, что-то не поняла. А в божественном магазине мне отвечают ошибки, не может быть, и высылают дурацкую фразу.